Цього тижня відбулось чергове засідання виконкому Бахмутської міської ради. Провела його перший заступник бахмутського міського голови Тетяна Савченко. Було розглянуто багато питань. Про развиток малого и среднего бизнеса доповела заступник управления экономичного развития Олена Тону. Создание условий для развития предпринимательства и улучшения бизнес-климата путем привлечения кредитных ресурсов на развитие существующих субъектов предпринимательской деятельности и создание новых. В этом году будет работать программа, областная программа 50 на 50, где на э, развитие... Это предпринимательство э, будет направлено 50% средств областного бюджета и 50% средств городского бюджета. Среди проектов также было два направленных на охорону здоровья. Это программа противодействия захвореванию на туберкулез, а узабеспечения граждан, которые страдают на редкисне заболевания лихорадочными засыпами. Результаты от проведенных мероприятий, предыдущей программы были достигнуты не в полном объеме. 66 процентов больных, которым впервые был установлен диагноз, были полностью излечены. На 100 процентов снизилась частота прерывания лечения больных за разными формами туберкулеза. это, э, говорит, вернее, это зависит от того, что пациенты получают полностью лечение за счет средств государственного бюджета в полном объеме, а также за счет социальных пайков. На засіданні виконкому доповідачі піднімали питання щодо прийняття громадян, потребуючи поліпшення житлових умов на квартирний облік Оспів співвідношенні платних і безоплатних пасажирів у міському електротранспорті. На сьогоднішній день стоїмость дізельного топліва по сравненню з 2014 роком возросла на 55%. При этом на поддержание подвижного состава и технической исправности состояния требуется постоянная закупка запчастей и горюче-смазочных материалов, стоимость которых также возросла. На основании вышеизложенного просим утвердить тариф в размере 5 гривен на перевозку пассажирам на городских автобусных маршрутах общего пользования 11 и 12. Предыдущий перевозчик говорил, увеличилась себестоимость. Последний раз тарифы менялись в 2014 году и в настоящий момент составляют 4 гривен. За эти два года, которые прошли, топливо подорожало, горючие смазочные материалы все подорожали, запчасти подорожали. Просим внести также стоимость проезда 5 гривен на городских маршрутах номер 6, 17 и 18. На территории города Бахмут объявлен конкурс мини-проектов, направленных на решение социальных проблем территориальной громады города. Заявки на конкурс принимаются с 13 февраля по 13 марта 2017 года в организационном отделе Бахмутского городского совета ⁇ Кабинет 115 ⁇ Телефон для справок 440233. 10 февраля текущего года в 13 часов в клубе ветеранов ДК имени Мартынова по адресу Город Бахмут-Площадь Свободы-1 будет проходить обучающий семинар по написанию проектов городского конкурса. У библиотеки Витбуся тренинг. Щодо підтримки стабілізації громад, що зазнали наслідків конфлікту на Донбасі? Говорити коротко та ясно. ясно да. Або іншими словами, лаконічно, лаконічно. Да. лаконічно. До речі, ви знаєте, звідки це слово пішло лаконічно? Нет, це з... була така територія лаконіка і входила в спад. А спартанці завжди говорили коротко конкретно. От звідки пішло це слово лаконічно? У рамках тренінгу його учасники ознайомилися з ключовими навичками ефективної комунікації. Обговорювалася практика діалогу в громаді. Активна допомагає. Международная организация с миграцией, которая видит в этом очень большой ресурс и возможности для того, чтобы люди могли слышать друг друга, для того, чтобы люди могли понимать, что для них в первую очередь наиболее важно, для того, чтобы они могли объединяться вокруг тех вопросов, что для них важны, и, конечно же, для себя ставить цели и задачи. В контексте того, как действовать и разрешать те или иные вопросы, которые важны именно для их местных общин и громад. Сегодня пришел сюда с удовольствием, как на предыдущие тренинги, вот, что-то подчеркнуть новое для себя, пообщаться с людьми, вот, ну, в общем-то, получить положительные эмоции. Знімальна група телерадіокомпанії Бахмут завітала до відділення анестезіології та інтенсивної терапії, що знаходяться у Бахмутській центральній районній лікарні. Це нове сучасне відділення, де лікуються найскладніші пацієнти Бахмутського району і міста. Більш нам його Отделение анестезиологии и интенсивной терапии Бахмутской центральной районной больницы функционирует с 1 декабря 2015 года. Рассчитано на 6 коек оказывает медицинскую помощь самым тяжелым пациентам с нарушением жизненно важных функций. Отделение является единственным на территории Бахмутского городского совета, Бахмутского района и Саридарской территориальной громади обслуживает население порядка 160 тысяч человек. У нас сконцентрированы самые тяжелые пациенты с нарушениями жизненно важных функций, мозговыми комами, политравмами, пострадавшие от боевых травм в зоне АТО, гражданские и военные. За 2016 год в отделении пролечено более 400 человек, Средний срок пребывания на койке составляет от 1 до 5 дней. Средний возраст пациентов 45-50 лет. За год пролечено 75 пациентов неврологического профиля. Средний срок пребывания которых на койке занимает длительное время, это связано с невозможностью перевести таких пациентов в лечебное учреждение третьего уровня. За бюджетное средство отделение получает незначительное количество растворов для инфузий, антибиотиков, но это не решает проблему в лечении больных. Больных. Значительная часть расходов ложится на плечи родственников, приобретение медикаментов и средств медицинского назначения э, стоимостью 35 тысяч гривен. И я обращаюсь ко всем жителям громады, предприятиям, быть не безразличным к медицинским проблемам и помочь в приобретении медицинского кислорода для больницы. Ремонт выполнен за бюджетные средства, а оборудование это были внебюджетные да, средства. Да? Это был фонд Дар, это был фонд Каритас Украина, волонтерская организация Плечо Плеч, очень много у нас. У тому ж закладі розташован центр переливання крові, у якому завдяки центральній районній лікарні та спонсорським організаціям відбулася обнова матеріального та технічного стану закладу. У процедурі здачі крові про донорів та о закладі нам розповів його завідувач. Обслужують, яка зовуть гемотрансфузіологічну допомогу жителям міста і району. В отделении работают 10 сотрудников и профессионалов, не боюсь даже это слово сказать, которые умеют работать в новой аппаратуре, современными требованиями. И по показателям 2016 года было заготовлено 570 литров крови, оказано гемотрансфузиологической помощи более 1000 человек. 1012 человек получили Переливание крови было произведено переливание крови. Это очень неплохие показатели. Что я хотел бы еще сказать? Особую благодарность хотел выразить бы я. Это постоянным донорам. Конечно, всем донорам, которые пришли сдавать кровь, я огромно благодарен. И не только я, а те люди, которым была оказана помощь. Медицинская, произведено переливание крови. Но особенно я хочу акцентировать внимание, это доноры постоянные. Я говорил и повторяю, это золотой запас нашего отделения. Люди, которые по зову сердца постоянно сдают кровь. Когда нужна какая-то редкая группа крови, они приходят и сдают кровь по звонку. Это очень важно. Сейчас, в настоящий момент, желательно и очень прошу всех жителей нашего города и района, приходите, сдавайте кровь особенно с отрицательной группой крови. Расскажите, пожалуйста, что нужно знать людям, чтобы стать донором? Ну, в первую очередь, желание. Желание оказать помощь. Это очень важно. Люди не безразличные, которые считают, что нужно оказать помощь. Это самое главное. Кроме этого, нужно прийти взять с собой паспорт, индивидуационный код, счет с банка, Почему счет с банка нужен? Потому что мы продолжаем славную традицию. В прошлом году и в этом году производится оплата. Человек должен быть здоров. Я не буду долго рассказывать, какие противопоказания есть, их множество. Но основное мы здесь обследуем чего тут не должно быть болеть человек? Большими заболеваниями. Сахарный бед, пороки сердца, камни почек, почках, язва желудка и так далее, и так далее. Не болеть спидом, сифилисом. Состоять на учете в вендиспансере, кожа вен вендиспансере. Вен Огромное количество показаний, которые есть. Технология, давайте я расскажу технологию нашего производства, скажем так. Это даже такая немножко терминология, как производство. Действительно производство. Пришел донор, зашел в Мы пробиваем по базе данных. У нас есть компьютеризированная база данных, которая сообщается из Краматорском, И наша база данных, которая уже больше 20 с чем-то лет Человек и туда вносит, проверяется, сдавал ли он кровь или не сдавал, есть ли у него отводы, нет отводов. То есть к нам собираются данные о всех заболевших определенными заболеваниями, которым нельзя сдавать кровь. Проверяем, человек действительно не проходил и нет отводов. Тогда он проходит, идем мы сразу к врачу-терапевту. Врач-терапевт осматривает его, смотрит самочувствие в настоящий момент. Нет ли жалоб, насморка, горло не болит, температуры. М -м, проверяет общее самочувствие, давление и так далее. После этого, после ознакомительных этих вещей, э донор идет, сдает анализ, проверяется группа крови, обследуется донор на Гемоглобин и так называемый АЛТ такой препарат. Что это значит? Это значит, если у донора низкая группа, э, низкая, низкий гемоглобин, то есть, ну, скажем, жидкая кровь, так еще для вообще пользователя, то мы его не пропускаем в связи с тем, что нельзя. Или более густая э, кровь выше 170 мы тоже не пропускаем, в связи с тем, что потом кровь тяжело будет применить и переливать. Потом проводится так называемая ЛТ. Это фермент на печеночные пробы, где необходимо будет проверить тоже. Если там повышение идет, мы тоже не пропускаем. Чтобы не пропустить так называемую хилезная кровь, так еще то жирная кровь, которую тоже нельзя будет использовать. После этого, если он проходит этот этап, проходит в операционную, в операционную производится забор посредством крови. После забора крови, который производится в операционной. Там специально аппараты настоят уже современные, которые весы помешиватели, которые настроены на определенное давление, которое артериальное давление у человека. То есть ниже, например, 110 аппарат не сможет работать, если человек, и выше 170 тоже он не сможет работать. Это уже современное веяние. Забирается 450 мл крови у человека. Вот, если самочувствие хорошее, все благополучно, мы за ним наблюдаем. Если все благополучно, он уходит и получает справку о освобождении на момент сдачи и один день, который может присовокупить отпуск, или когда удобно взять, так называемый больничный, можно назвать, или отгул и так далее, который оплачивается на производстве. 7 лютого у виставковому залі Бахмутського краєзнавчого музею відбулася презентація виставки Філософія живопису художника з міста Лиман Миколая Коряїна, члена національної спілки художників України. Арсенал, роботи у мене був готовий, Находився в состоянні покої. Думаю, ну чого вони картини будуть лежати, да? то пускай люди там посмотрят. Скажіть, а що вас взагалі на написанні картини? Жінки конкретно, да. Если есть любящая женщина, больше ничего не надо. все остальное прилагается только чтоб было любовь. На виставці було представлено більше 50 картин, починаючи з кінця 1990-х років до 2016 року. Публіка отримала велику духовну радість від вдалої презентації. Слова вдячності сказати Людмиле Олексіївні. От очень приятно вас видеть. Сказать слова благодарности моим близким друзьям. Выставка будет продолжаться до конца квітня.